опасный знак. Я узнал случайно, Нужно пальцы сделать так. только это тайна. Они передают вам свой пламенный привет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Деталька. Ничего не понимаю. Только что работал. Привет, Дим Димыч. Симка, Нолик, тут у меня... Играть даже не предлагай. Мы заняты. Чем же это? А нас сегодня оставили за старших. Даже помогатор доверили. А папа с Масей ушли в гости к соседским фиксикам. Папус когда-то работал с ними на космодроме. С детства папус мечтал полететь в космос. В ракетах ведь тоже нужны фиксики. Он даже устроился на работу в Центр подготовки космонавтов. Там папус следил за исправностью центрифуги. Это такая очень быстрая карусель, на которой тренируют космонавтов. Папус на ней тоже тренировался. К сожалению, в тот день, когда люди полетели в космос, у папуса был выходной, и ракета улетела без него. С тех пор папус терпеть не может выходные. А еще он мечтает починить что-нибудь похожее на центрифугу. Например, стиральную машину. Но она, как назло, все никак не ломается. Значит, сегодня вы все чините? Ну да. Тогда радуйтесь, у меня машинка не ездит. Ура, есть работа. Нолик по машинам. Так, и что же тут сломалось? Погоди. Вот, деталька сгорела. Закоптилась-то как? Где бы взять такую же, только чистую? Чистую? Нолик, ты гений! Точно такая же деталька есть в посудомойке. Бежим! Интересно, а как эти детальки между собой соединяются? С помощью этой штуки, которая называется печатная плата. Делается плата так. Сначала на нее наносят тонкий слой металла. Потом на этом металле намечают или печатают дорожки. После этого лишний металл смывают специальным химическим раствором. А металлические дорожки, которые остаются на плате, используют вместо проводков, чтобы соединять детали между собой. Остается только припаять к дорожкам детали в нужных местах. Тащи! Тыдыщ! Дим Димыч, тыдыщ! Ура! Поехала! Дим Димыч, я запускаю посудомойку. У тебя в комнате грязной посуды нет? Нет! Тормози! Че тормози? Маму тормози! Мы же детальку из посудомойки взяли. Мам, погоди, не запускай! У меня тут грязный стакан. Нолик, за мной! Там в телевизоре такая же деталь есть. Теперь в посудомойку. Уф, еле успели. Мы деталь из телевизора в гостиной вытащили. Как, из телевизора? Там сейчас мамин сериал начнется. Телевизор работает. А где детальку взяли? В компьютере твоего папы. Всем привет! Я дома. Привет! Ужинать будешь? Позже. Надо срочно на компьютере поработать. Симка, бежим! Где еще такая же деталька есть? Стоп! Хватит бегать!
Вот, забирайте отсюда. А дальше мы вставили детальку в компьютер, и он снова заработал. Ну вы и начудили. Запомните, мастера, никогда не чините один прибор за счет другого. Понятно. А детальку надо было взять в кладовке в старом радио. Папус, но оно же не будет работать. Оно 100 лет как не работает. Мы с Масей оттуда уже половину деталей вытащили. Аквариум. Все, люди ушли. За мной. Мася, а почему рыбы такие вялые? Потому что им дышать нечем. Воду в аквариуме нужно все время чистить и насыщать воздухом, а фильтр не работает. Фильтр? Да, вон тот прибор. Надо спешить, а то рыбы совсем задохнутся. Так, сначала починим свет, а Мася с Симкой пока посмотрят, что с фильтром. Я тоже хочу посмотреть фильтр. Ты еще маленький. Ой-ой-ой, можно подумать, ты у нас 2-метровый. Отставить споры! Нолик, вперед! Так, проверим. Не работает. Нолик, ты где? Я здесь. Ты чего там делаешь? Я тут держусь. На это нет времени. Слезай. Будем чинить, выключать. Мася, а что случилось с фильтром? Скорее всего, что-то мешает мотору крутиться. Фильтр нужен для очистки воды в аквариуме. Мотор фильтра вращает лопасти и прокачивает воду через густую сетку или губку. Здесь задерживается грязь, а очищенная вода возвращается в аквариум. Многие фильтры не только чистят воду, но еще и смешивают ее с воздухом. Это делается для того, чтобы в воде было больше кислорода. Ведь рыбы, хоть и живут в воде, но дышат кислородом, как и все мы. Согласен. Есть много способов, как дышать под водой. Попробуйте опустить в воду перевернутый стакан, и вы увидите, что в нем останется воздух. Точно так же устроен водолазный колокол, который изобрели давным-давно. В колоколе, опущенном в воду, остается воздух, которым может дышать человек. 200 лет назад люди придумали водолазный костюм, скафандр. Воздух в него подается сверху, по шлангу. Это позволяет водолазу долго находиться под водой и даже ходить по дну, хотя и недалеко. Со временем люди научились сжимать воздух и запасать его в баллонах. Так появился акваланг. Аквалангист, который дышит воздухом из баллонов, может свободно плавать под водой и нырять на глубину до 300 метров. Красота! Свет есть, фильтр работает. И рыбы так оживились. Прямо не рыбы, а звери. Хорошо, что они за стеклом. Папус! Держитесь, мы идем на помощь. Но у меня даже нет помогатора. Ой, как зубами клацают. Наверное, голодные. Верно, голодный. Нолик, за мной.
а они нас чуть не слопали. Это я вас от них спас. Я вас первый заметил. Ой, Может, ее тоже отвлечь кормом? только чур, кормом буду не я. Посудомоечная машина. Не догонишь, не догонишь. Все веселитесь. Никаких забот. Да у нас забот побольше ваших. Ха, оно и видно. Спорим? Мы ваши дела делаем, а вы наши. Кто не сделает, тот выполняет желание. У нас посудомоечная машина не работает, а вы со своими глупостями. Погоди. Спорим. Поломку найдете? Легко. А где? Теперь вы взрослые. Вот и ищите. Только аккуратно. А вы дети в школу. И ведите себя хорошо. Знать бы еще про эту посудомойку что-нибудь. Главное в посудомоечной машине — это разбрызгиватель, похожий на пропеллер. Когда насос закачивает воду, она нагревается и смешивается с моющим средством. Под ее сильным напором пропеллер начинает крутиться с такой скоростью, что вода хлещет из отверстий и смывает с тарелок и чашек всю грязь. Да так аккуратно, что посуда остается не только чистой, но еще и целой. Это родительское собрание? Нет, это эксперимент. Сегодня я Симка. Я Нолик. Итак, кто готов сказать, что мы изучали вчера? Симка. Вчера? Ой, Забыла. Садись, 2. Угу. Думаю, поломка в управлении. А может, вода закончилась? Не спорь со старшими. Все в порядке. Тут тоже. Давай сами посуду вымоем. Но это же нечестно. Никто не узнает. Зато посуда чистая, а мы победители. А у нас все готово. А почему индикаторы не горят? Наше дело чинить. А вы что сделали? А вы-то сами в школе были? Конечно. я, то есть ты, 2 получила. Вот спасибо. А с Дим Димычем играли? Мы с людьми не общаемся. Дим Димыч наш друг. Так что или играете, или вы тоже проиграли. Тогда 2-й раунд. Первая посуда появилась примерно 7000 лет назад. Первобытные люди делали ее из камня или дерева. Удобной емкостью для пищи служили плетеные корзины, обмазанные изнутри глиной для прочности. Однажды одна из таких корзин попала в костер, и чудо! Дерево сгорело, а глина, наоборот, стала твердой, как камень. Так была изобретена глиняная или керамическая посуда, которой пользуются до сих пор. Потом появилась стеклянная, металлическая, чугунная посуда. Знатным людям подавали еду на серебряных или золотых блюдах. Да и сейчас посуда – это не только удобство, но еще украшение любого дома. Все, бесполезно. Пошли сдаваться. Симка, а почему эта кнопка кривая? Она залипла! Нолик, ты нашел поломку! Не зря я с ним мучился.
Раз, Папус, два, мы все починили. Вы с Дим Димычем? Думали, что мы сдадимся? Ха! 5. И кто теперь Я победил? иду искать. Предлагаю ничью. И всем по желанию. Хотим? Исправь мою двойку. А вы доиграйте с Дим Димычем. Запросто. Телевизор. смотри внимательно. Берем желтую краску, теперь синюю, смешиваем и получается зеленая. Видал? Класс! Тоже меня удивил. Ха! Твой телевизор, между прочим, также цвета смешивает. Да ну! Правда? А тебе, Нолик, стыдно этого не знать. Ты же в этом телевизоре живешь вместе с папусом и Масей. И со мной. Экран состоит из малюсеньких светящихся точек. Красных, зеленых и синих. Когда вместе загораются синие и зеленые точки, мы видим на экране голубое небо. Когда зеленые и красные — желтое солнце. А если ярко светятся точки всех трех цветов, то получается белый цвет. В это трудно поверить, но все краски на экране получаются всего из трех цветов: красного, зеленого и синего. И все краски на экране получаются всего из 3 цветов: красного, зеленого и синего. Здорово! И в кого ты такой умный, а? Кстати, давно пора тебе новый телевизор купить. Согласен? Конечно! А этот я на работу заберу. Мы как раз передачу про старые вещи снимаем. Ура! У меня будет новый телевизор! Симка, Нолик, слышите? Вы где? Наверное, домой пошли. Ой, у них же дом в телевизоре. Мы так хорошо здесь жили. Ничего, переедем в другой телевизор. Который в гостиной. Да, он современный, плоский. Диван придется оставить. Что? В новый телевизор он не влезет. Тогда я туда не поеду. А куда? В холодильник? Нет. У меня насморк. Лучше в плиту. А мы сами же говорили, детям в плиту лучше не соваться. Может, в микроволновку? Нет, опасно. Тогда в рояль. Какой рояль? В квартире Дим Димыча нет рояля. Жаль, в рояле жить лучше всего. Ой, нас уже упаковывают. Мы в плену. Папа! Я передумал. Я не хочу новый телевизор. Новый же лучше. Я к этому привык. Любитель старья. Ага, так же, как и ты. Люди давно мечтали научиться видеть на расстоянии. Помните сказки про волшебные блюдечки и зеркальца? Но первые телевизоры появились только 100 лет назад. Экраны у них были такие маленькие, что к ним приходилось приставлять линзы, чтобы увеличить изображение. Постепенно начинка телевизоров менялась. Громоздкие лампы уступили место микросхемам. Экраны становились все шире, а сами телевизоры перестали походить на огромные ящики. Современный плоский телевизор может висеть на стене, как картина. И не исключено, что скоро телевизоры можно будет скатывать, как коврики, и носить с собой. Ладно, оставляем. Но с условием: сломается, сразу покупаем новый. Хорошо. А у нас он не сломается. Никогда! Ну вот,
цвета испортились. Все-таки придется его выбросить. Нет. Сейчас все будет. Смотри. Раз. Два. И 3. Как тебе удалось? Я просто смешал 3 краски: красную, зеленую и синюю. Ты не лезь.